Короче, ребят, всем привет. Антоха у нас как оператор, дядя Саша как ответная часть оператора. У нас свистопляски, часть 2. Поехали. Короче, смотрите, все меня спрашивали там, вот, писали в комментариях, спасибо вам, ребят, большое за это, что поставьте сюда там скотчем приклеите, там резинку поставьте. Не, я ее вообще снял, я просто вот так ее снял и убрал с машины. Это змея. Ладно, я потом поставлю обратно. Я убрал из машины и просто поехал, думаю, дай-ка я проверю, как вообще без этой штуки, без этой резинки, какой звук, будет он или нет. И вы знаете, что оказалось? Звук есть. Вы его сейчас услышите, вы его, точнее, уже сейчас слышите этот звук. Я развернулся, то есть я ехал, ветер был с правой стороны, дул ровно в пассажирскую дверь. Я проехал в одну сторону, на скорости где-то 140, этот звук начал проявляться. Вообще пока понятия мы не имеем. Был у нас там один эксперимент, писались мы с одногруппником в группе Ли. Он предложил, что может быть это печка. Но вот с Антохой сейчас поговорив, мы решили, что до печки, опять же, там все довольно далеко. И покажем вам сейчас покажем и вам, почему эта теория на самом деле провальная. Как вы видите, вот этой резинки здесь нет. А ты видел, смотри, какая прикольная штука? Воздухозаборник для печки. Все, вопросов мы не имеем. Печка туда, и она там может быть резонировать. Но как воздух туда попадает? Он идет через одну резинку, тут же идет через другую резинку, вот еще один вход. То есть он проходит две резинки, и туда, никак он физически напрямую попасть не может. То есть он не может так завихриться, чтобы попасть вот в эти вот отверстия. Но мы сейчас будем экспериментировать, точнее не благо, плохо, что у нас нет ветра в Краснодаре, и дождливой погоды нет. Поэтому для дождливой погоды мы возьмем мистера Мускула. Он нам этот момент исправим. А для ветра мы используем скорость. Ты таблетки взял? Как будто и ветер даже чуть приподнялся. О. Блин, тут я больше не могу ехать. Тем более тут... Больше и не надо. Да, резонирует прям в стойку. Опять в отсечку. Звук есть. Звук есть, окей. Слышал? Что? Звук был? Был, да? Да. Меня тут уже не так слышно, если честно. Возле КамАЗа. Так, у меня пыль. Ну, следующий этап будет снятие дворника. А он не явный. Он как будто меньше стал. Блять, прям в разы. От этих воздуховодов идет. 100%. Прям резонанс и звук вот отсюда. Мы там заклеили. Звук пошел с другой стороны. Звук пошел с другой стороны. Как это может, блядь, влиять? Что это за воздуховоды? Откуда они идут туда? И как это работает? Ну мы же там заклеили, звук перестал идти. Ну, давай я с той стороны еще заклею. С моей? Да. Давай. Тормози. Быстро. Короче, Антох как будто пытается пробиваться через скотч. Но не получается у него. Понимаешь? То есть все-таки вот эти резинки. Тут я думаю, что тут как бы все оно... Ну, давай еще на всякий случай дворники снимем. Да подожди, сейчас. Я вот сейчас намочу. Просто мы, видишь, по скорости мы не можем.
Просто она, знаешь, как будто через резинку уже, ну, через скотч пытается, как будто, вот, знаешь, где-то мелко-мелко пробивается. Так, поехали. Эксперимент номер 86. Да, ветер хороший уже. Абсолютная тишина, Ватсон. Ватсон, 180, нету звука. Да. Смочи, поплюй. Смочил. Все, оттормаживаемся. Соколики страшно уже. Короче, решение найдено. Перед каждым выездом заклеивайте скотчем двери. Садитесь через задние двери. Или уж. Или уж. Или ездите с максимально разрешенной скоростью, а это 60 в городе и 90 на трассе. А на автостраде не суйтесь, там есть риск услышать этот звук. Ну, по факту, да. Видишь, сколько еще животных стало, еще больше. Короче, ребятки, ну что, эксперименты. Накатались мы по кругу. По Михаилу. Что, эксперимент показал одно. Ни печка, ни дополнительные резинки какие-то под капотом, а теперь проемы дверей. Именно L7, именно вот HLX с VIN-номером на LW, если это есть, ребят, пишите в комментариях. Ну, а на HLX такая есть история. Видимо, все-таки резинки в проеме какие-то у них мудацкие получились, потому что мы получили звук как с правой стороны, так и с левой сегодня. И мы получили отсутствие звука, если мы заклеивали тупо эти резинки. Пойдемте, я вам покажу. То есть мы заклеивали, вот эту историю Антоха заклеивал, то есть вот эту вот резинку, вот эту шляпу. И с той стороны происходило все то же самое. Сейчас Антоха вам покажет, куда именно и под каким углом, когда идет воздух, появляется этот звук. Я просто уже пытался, у меня не получалось. То есть ты понимаешь, вырубай. То есть ты понимаешь, что даже если резинка будет чуть-чуть дальше, или она будет наоборот плотнее, этот звук пропадет. Да? Я-то это понимаю. Китайские инженеры не понимают. Да, здесь мы имеем, я тебе говорил про резинки, смотри, здесь же вот еще. Нет, я про вот это говорю, вот сюда наклеить. То есть вот от вот этого от крыла и вот так вот наклеить, ну вот до стекла, наверное, вот так где-то. Просто на самоклейке взять либо резиновый уплотнитель, либо попробовать вот этот, который антискриптная лента. Вот О, Моделина. да, вот его взять, вот так проклеить просто в один-два слоя и посмотреть, будет разницы не будет. Ну, Моделин, видишь, он в дождь он мокрый станет, а резинка, если уплотнительная, там ей пофиг. Ну вот решение от инженера Антона. Ученый. Ученый. Вот эта резинка, ребят. Вот она лю-лю-лю-лю-лю-лю резонирует. И она резонирует. Короче, вот как-то так. Давай я зафиналю тогда. Все, я думаю, свистопляски на этом будут окончены. Если будет реальное решение, пишите в комментариях. Мне на этом, ну, для себя я эту историю заканчиваю полностью. Единственное, что, опять же, я приклею хорошо резинку под капот. Она, потому что меня больше бесила этот звук. Он точно такой же, и он проявлялся просто на скоростях раньше. То есть там на 120-130 км в час. На тех скоростях, на которых мы ездили сегодня, я это делаю редко. В дождь я тоже себе не особо позволяю так носиться, поэтому мне этот звук не особо будет напрягать, и каждый раз мне будет только напоминать, что надо снизить скорость. Поэтому всем удачи, всем пока. С вами была компания «Картель», дядя Саша и Антоха, а мы всегда на связи.